Если вы хотите приехать в Америку, то, возможно, вы слышали про визу H-1B. Но что это такое? Как она работает? Кому выдается? Давайте сегодня разберем вместе с лицензированным иммиграционным юристом Татьяной Арестовой. Здравствуйте, Татьяна. Добрый день, здравствуйте, Данил, здравствуйте, уважаемые зрители и слушатели. Татьяна, что такое виза H-1B простыми словами? С удовольствием отвечу на ваш вопрос, потому что этот вопрос задается очень часто в консультациях и в других запросах, которые ко мне обращены, поэтому с удовольствием освещу эту тему. Итак, виза H-1B, во-первых, имеет довольно странное название, вот такой у нее порядковый номер, который совершенно не означает, что есть, например, еще какие-то другие номера или буквы, похожие на этот. Итак, просто этот номер нужно запомнить. H-1B. Итак, это виза, которая выдается людям, имеющим высшее образование, непременно нужно иметь степень бакалавра для того, чтобы претендовать на эту визу, по ходатайству работодателя, то есть нужен работодатель, именно не агент, как в других каких-то случаях, например, для визы О1. Итак, по ходатайству работодателя для работы, которая требует наличия вот той самой степени бакалавра, которую есть у заявителя. То есть фактически это виза для работника, для наемного работника. В редких случаях ее можно оформить на свое собственное предприятие, когда петиционер является фактически сам себе работодателем, но в этом случае нужно доказывать, что работодатель все-таки отдельно существующий от заявителя бизнес, довольно крупный, там должны работать другие люди. То есть заявитель может быть владельцем бизнеса для получения визы H-1B, если это действительно реальный бизнес. Если, например, у вас есть степень бакалавра в биологии, то ваша работа должна быть связана с биологией. Если ваша степень бакалавра связана с бизнесом, то ваша работа, ваши обязанности, которые вам предлагаются, они должны быть связаны не просто с ведением бизнеса, а с ведением бизнеса на уровне, который соответствует требованию степени бакалавра. То есть, скажем так, если вы менеджер, то вам должно быть что менеджить, чем управлять. Соответственно, если бизнес маленький и обороты бизнеса, доходы бизнеса не требуют наличия степени бакалавра у заявителя, то такую визу получить нельзя. То есть виза очень сложная в оформлении и требует очень профессионального подхода. И более того, очень важное требование: на эту визу есть численное ограничение, так называемый КЕП, и многие визы, не все, но многие разыгрываются в лотерею. Лотерея проводится один раз в год, как правило, весной. Обычно готовиться к ней надо где-то в январе и подавать документы где-то в марте, и тогда результат будет примерно в районе апреля-мая. Значит, почему я говорю примерно? Потому что сроки эти каждый год меняются, процедуры меняются, но вот в настоящий момент ситуация именно такая. И шанс выиграть в лотерею не очень большой. Заявителей значительно больше, чем мест. Мест на следующий год ожидается примерно в районе 60 тысяч, а заявителей примерно предсказывается в районе 200-300 тысяч. Посмотрим, как будут развиваться события при нынешнем состоянии экономики. Но, тем не менее, вот на прошлый год результаты были такие, и на этот год тоже планируется примерно такая же ситуация. Мгм. Интересно. И правильно ли я понимаю, что эта виза H-1B не дает права на работу сразу, даже если я выиграл лотерею? Да, дело в том, что лотерея проводится до того, как иммиграционная служба рассматривает заявку. Соответственно, участвовать в лотерее можно, если человек находится либо в Соединенных Штатах, например, в студенческом статусе, вот он тут учится, находит себе работодателя и хочет претендовать на визу H-1B, или находясь за рубежом. Соответственно, если заявка отбирается после участия в лотерее, это еще не сама виза. После этого оформляется пакет документов, отправляется в иммиграционную службу. Нужно обосновать, почему конкретно данная позиция требует наличия степени бакалавра у заявителя, предоставить информацию и о позиции, и о работодателе, и об образовании заявителя. Иногда можно использовать опыт работы для замены степени бакалавра. Здесь используется такая формула 3 за 1, то есть 3 года опыта работы идут за 1 год обучения. Таким образом, нужно показать как минимум 12 лет опыта работы в данной специальности, чтобы, опять же, показать эквиваленцию степени бакалавра. Иногда можно использовать опыт работы как эквиваленцию степени магистра. В этом случае, если у человека, например, образование не совсем по специальности, например, когда
человек получал степень бакалавра, он изучал инженерию, например, он mechanical engineer, механический инженер, а вот потом работал долго в IT, набрал опыт работы, не менее 5 лет, прогрессивный опыт работы нужно показать, и тогда его опыт работы можно оценить как эквивалент степени магистра в IT или в Computer Science, и в этом случае можно все-таки претендовать на визу H1B на основании опыта работы, а не на основании чисто образования. Однако все это такие тонкости, которые лучше, опять же, обсуждать с адвокатом, потому что получение этой эквиваленции, обоснование этой эквиваленции, а также убеждение миграционной службы в том, что ваша работа требует именно такой комбинации образования и знаний, это большая серьезная работа. Вот. Также хочу отметить сразу, что очень важно, где учился человек. Учился человек в Соединенных Штатах или учился он за рубежом. Поскольку если человек получил образование именно степень магистра, то есть не бакалавра, а более высокую степень, степень магистра, степень MBA, еще какую-то профессиональную степень в Соединенных Штатах, то для таких людей выдается дополнительная квота для участия в визе H1B. Если для обычных заявителей вероятность выиграть эту лотерею, как я уже говорила, небольшая, по моим подсчетам она составляет примерно 10-15%, что очень мало, то для тех, кто закончил свое образование в США и получил здесь advanced degree, то есть продвинутую степень или степень магистра, в этом случае человек получает примерно 40-60% вероятности получить визу H1B. То есть, в общем-то, это становится уже вполне реальным. Вы могли бы сказать, какие профессии или специальности подходят под визу H1B? Кто вообще ее может получить? Как правило, на визу H1B может претендовать практически любой человек, у которого есть степень бакалавра, то есть 4-летнее высшее образование, и работа, которая требует этого образования. Начиная с профессии айтишника, программиста, биолога, исследователя, преподавателя, бизнес-менеджера, вот, тренера спортивного. То есть очень много кто может претендовать на эту визу, но, как я сказала, самое ключевое требование – это обоснование того, почему данный бизнес требует наличия степени бакалавра. То есть если бизнес, с которым мы имеем дело, скажем так, имеет обороты меньше миллиона, не занимается чем-то высоконаучным и вообще похож очень на какой-то такой малый бизнес, ну, например, строительная компания – или ресторанчик небольшой какой-то, то очень трудно обосновать требования именно степени бакалавра для нанимаемых сотрудников. Поэтому прежде чем вы приступаете к оформлению визы H1B, важно посмотреть, какой бизнес вас спонсирует, насколько данному бизнесу удастся обосновать требования именно степени бакалавра для данной позиции. Существует много рабочих виз в Америке. L1, O1, EB2, National Interest Waiver, другие рабочие визы. А в каких случаях вот стоит выбрать H1B и, и чем H1B отличается от этих других рабочих виз? Ну, прежде всего внесу коррективы. EB2– это мы уже зашли в плоскость оформления Green Card, Employment-Based Green Card, отсюда аббревиатура EB. И, соответственно, рабочие визы, данный тип документов назвать никак нельзя. Рабочие визы, да, действительно есть разные, и они более, скажем так, ограничивающие, скорее всего, все, чем H1B, хотя H1B тоже по-своему ограничивает заявителей. Итак, какие существуют вообще визы, о которых можно подумать? Существуют визы, например, инвесторские, и тут для человека, который готов инвестировать в свой собственный бизнес. В какой-то степени это можно назвать рабочей визой, поскольку человек может работать и работает в своем собственном бизнесе. Виза L1 бывает двух типов: L1A, L1B, L1A для руководящих работников, L1B для работников, которые исполняют профессиональные специализированные обязанности, Specialized Knowledge виза. Эти визы по категории L1 оформляются для сотрудников, которых переводят из зарубежного филиала фирмы в американский филиал фирмы. Опять же, нужно обоснование довольно серьезное того, что обе фирмы являются серьезными компаниями, где люди работают на зарплату, не получится просто какую-то фирму-пустышку для этого использовать. Далее есть визы P, категории P для спортсменов, для исполнителей, для культурно уникальных работников. Есть даже такая интересная виза H3, которая используется для trainee, для тех, кто приезжает на тренинг.
на какую-то профессиональную подготовку. Есть визы J1, которые тоже можно с натяжкой назвать рабочими визами, поскольку они оформляются для какой-то краткосрочной достаточно работы до 18 месяцев. Это визы для людей, которые по обмену приезжают сюда через какие-то программы, которые спонсируются Госдепартаментом или работодателем при кооперации с Госдепартаментом США. Есть виза О1 для людей с выдающимися способностями, которые, опять же, показывают, что их будущая деятельность в Соединенных Штатах требует таких выдающихся способностей, и там нужно закрыть как минимум 3 достаточно серьезных критерия. Ну, сильно упрощая, можем сказать, что обычно эта виза требует наличия наград, публикаций, международного или хотя бы национального признания. То есть вот такие разнообразные визы существуют, и из них, из всех, визу H1B в каком-то смысле можно назвать более универсальной, потому что она не требует выдающихся способностей, не требует, чтобы ваша страна, например, подписала договор с Соединенными Штатами, который позволил бы вам получить инвесторскую визу по категории 2, не требует того, чтобы ваш работодатель имел филиал за рубежом, как виза L1, также не требует, как виза P1, чтобы вы выступали где-то на сцене или в соревнованиях, и не требует какой-то культурной уникальности. То есть это достаточно такая универсальная, как говорят американцы, catch-all виза, но вот на нее есть серьезные ограничения по требованиям к образованию и также по лотерее. А кто платит за визу H1B? Работодатель или сам сотрудник? И сколько это может стоить оформление? Оформление H1B с каждым годом становится все дороже и дороже, прежде всего за счет государственных сборов. Существует требование, что в конечном итоге за визу H1B, связанные с ней расходы, должен платить работодатель. Разрешается, например, работнику оплатить расходы до того момента, как виза будет одобрена. Например, исходя из того, что виза может быть и не одобрена в итоге, например, по результатам лотереи или по результатам рассмотрения кейса в американской иммиграционной службе USCIS. Но если виза одобрена, то работодатель обязательно должен компенсировать работнику расходы. Далее зарплата, которая платится работнику, достаточно серьезно регулируется. Прежде чем оформляется виза H1B, работодатель должен заполнить такую декларацию, она называется LCA, Labor Condition Application. Она заполняется онлайн, файлится в Департамент труда. В принципе, все эти Labor Condition Application являются открытыми для публики, они доступны в открытом доступе, можно посмотреть, при желании найти на интернете, какие компании оформляют визы H1B, сколько они их оформляют, сколько LCA подает компания. Там указаны названия позиций и указаны зарплаты, которые предлагаются работникам. То есть, в принципе, при желании любой американец может пойти посмотреть, на кого, ну, без фамилии, естественно, на какие позиции подала, например, компания Microsoft или компания Google, и какие зарплаты предлагаются этим людям. Департамент труда следит за тем, чтобы все правила выполнялись, и если работодатель нарушает те условия, которые указаны в этом вот публичном документе LCA, а у работника обязательно должна быть копия этого документа, то работник может пожаловаться на работодателя, и есть довольно широко опубликованные случаи, кейсы, когда работник жаловался за то, что его, например, ему не оплачивали простой должны оплачиваться, не может работник находиться в Соединенных Штатах без оплаты. И вот если эти требования не соблюдались, люди подавали в суд на своих работодателей и выигрывали достаточно серьезные компенсации, а также Департамент труда работодателей штрафовал. Поэтому важно помнить, что виза H1B – это такая вот взаимная ответственность для работника и работодателя тоже. А что происходит, если человека с визой H1B уволили с работы, или если он сам решил поменять работу? Можно ли это сделать? Да, безусловно. Значит, давайте разберем сначала такой менее печальный случай, если работник сам решил поменять работу. Значит, в этом случае работник, которого уже один раз посчитали, работник, который уже прошел через лотерейный отбор по системе КЕП, он уже второй раз при смене работы не должен этот отбор проходить, соответственно, не должен второй раз участвовать в лотерее.
Это выгодно отличает вот таких работников от тех, кто через этот отбор не прошел. Нужно сказать, что существует тип работодателей. Это университеты и связанные с университетами заведения, например, больницы, которые являются CAP-exempt. То есть этим работодателям через вот эту вот систему лотерейного отбора проходить не нужно. И они могут круглый год, невзирая на лотерею, подавать петиции на своих работников. Но это создает для работников и определенный тоже минус, потому что в этом случае работник через вот этот вот КЕП-лотерею не прошел, и, соответственно, в любой момент он может сменить свою рабочую визу на другого работодателя, только если он также является КЕП-экземпт. Если работодатель первый был КЕП-экземпт, через лотерею работник не прошел, а вот нашел новую работу, например, в индустрии и хочет работать на коммерческую компанию, не связанную с университетом, в этом случае он подлежит вот этому вот КЕП-требованию, его новый работодатель должен будет участвовать в лотерее, то есть нужно будет ждать марта месяца, а дальше пробовать свою удачу. Соответственно, если работник вот с такими трудностями не сталкивается в лотерее, он уже один раз прошел, то он достаточно легко может сменить работодателя, потому что, опять же, через, условно говоря, горнило вот этой вот лотереи работодателю проходить не нужно. Значит, в этом случае работник должен подать на новую H1B уже со своим новым работодателем. Как правило, этим занимается адвокат работодателя, но если работодатель какая-то небольшая фирма, стартап, то работник сам может подобрать адвоката, с которым согласится работать работодатель, и мы в этом случае работаем со стартапами и развивающимися компаниями для оформления виз H1B. Значит, тем не менее, эту заявку нужно подать в иммиграционную службу. По идее, работник может сразу начинать работать у нового работодателя, не дожидаясь рассмотрения этой заявки. Но я бы сказала, что такая ситуация является несколько опасной, поскольку если, например, визу почему-то отклонят по какой-то причине, например, не связанной с работником, а связанной с работодателем, в этом случае работник остается без его предыдущей визы H1B, поскольку с предыдущим работодателем он уже расстался и не получает новую. Поэтому я в таких случаях рекомендую подавать ускоренным рассмотрением, так называемым premium processing, для того, чтобы быстро получить визу на нового работодателя и уже после этого прощаться с работодателем старым. Поскольку если вы с работодателем распрощались, то потом вернуться к нему назад может быть проблематично во многих отношениях, и в визовом тоже, не говоря уже о том, что работодатель может и не захотеть взять вас на работу снова, поэтому смена работодателя возможна, но нужно все грамотно сделать. Переходим к вопросу о том, что же происходит в случае, если работника уволили. Значит, в этом случае по закону работнику предоставляется 60 дней на поиск нового работодателя. Нынешняя президентская администрация делает попытки этот срок сократить. Надо сказать, что несколько лет назад, до того, как ввели этот 60-дневный срок, срок составлял всего 10 дней, и в течение 10 дней работник должен был просто покинуть страну. То есть фактически работник должен был все время следить за ситуацией на работе, и при малейших признаках того, что пошли какие-то увольнения или его могут уволить, нужно было срочно начинать искать работу и менять работодателя, пока вас не уволили до того, как вы работодателя сменили. Это, в общем-то, приводило к достаточно серьезной текучке кадров, и вот была предоставлена людям такая возможность в течение 60 дней работодателя поменять. Пока формально ее не отменили, но уже появились случаи того, что вот сейчас в 2025 году людей, которые находятся еще в этом 60-дневном так называемом grace period, стали вызывать в иммиграционный суд. Очевидно, если они успеют найти работодателя за 60 дней, они смогут иммиграционному судье пояснить этот факт, показать свою новую H1B и судебную процедуру, которая в Америке называется removal proceedings, закрыть, терминировать. Значит, тем не менее, это вот такая сейчас ситуация развивающаяся, еще практика правоприменительная не определена в этом отношении, и поэтому здесь мы следим за развитием событий. Значит, тем не менее, срок 60 дней тоже не очень-то длинный для того, чтобы найти работу, поэтому все-таки работникам нужно быть начеку и думать о том, чтобы, может быть, превентивно начать оформление грин-карты самому себе без участия работодателя, если работник хочет какую-то страховку от того, что его уволят и
все вот эти блага прекратятся, связанные с правом на работу в Соединенных Штатах. Можно подумать об оформлении документов, например, через National Interest Waiver, EB2, вторая миграционная категория, или у тех, кто может квалифицироваться через EB1, Extraordinary Ability, в отличие от ситуации, когда работодатель подает на работника, конечно, за эти процессы работнику приходится, как правило, платить самому, но страховка от такого вот неожиданного увольнения, мне кажется, вполне стоит этих затрат. Да, я хотел бы сказать уважаемым зрителям, что в нашем видео мы не даем юридического совета. Это видео делается в образовательных целях. Если вы предпринимаете какие-то действия по визам, готовите документы на визу, на грин-карту, то обязательно обращайтесь к лицензированному адвокату. Контакты Татьяны Арестовой будут здесь внизу по ссылке в описании. И также там будет ссылка на наш сервис VisaNow.ai, который помогает со сбором и подготовкой документов на визы и грин-карты. Если у вас есть вопросы, задавайте, спрашивайте по визе H1B, по другим визам. Мы постараемся обязательно на все ответить в следующих видео. Татьяна, возвращаясь к визе H1B, хотел узнать, а вот если человек в лотерее не выиграл, есть ли альтернативы H1B и вообще, что ему можно делать? Да, вот часто с этим вопросом обращаются, например, студенты, заканчивающие обучение, или люди, у которых заканчивается OPT, так называемое право на работу, которое они получают в Америке по окончании обучения. Значит, варианты есть. Если есть работодатель, то варианты есть. Значит, какие это варианты? Во-первых, в Соединенных Штатах есть такие программы обучения, которые предусматривают Curricular Practical Training, то есть CPT. Можно записаться в такую программу, соответственно, вы получаете право работать во время вашего обучения. И программы, как правило, подстроены под работающих людей, то есть в течение недели вы работаете, вы можете работать full-time часто на таких программах, и учитесь по вечерам и выходным, а также ваша программа обучения должна, в принципе, соответствовать той работе, которую вы делаете. То есть на работе ваш работодатель должен немножко подписывать какие-то документы, показывающие, что во время работы вы делаете что-то, относящееся к вашей учебе. То есть вы можете повышать свои профессиональные навыки с помощью такой программы. Но, конечно, программы эти, как правило, нужно оплачивать. Иногда работодатель берется их оплачивать, иногда приходится самому работнику. Это вот первая такая альтернатива, которая, в общем-то, достаточно открыто доступна большинству студентов. Далее есть, как мы уже сегодня обсуждали, такие визы, как О1, визы для людей с выдающимися способностями, Extraordinary Ability. Если вы можете квалифицироваться как человек с Extraordinary Ability, если ваш работодатель готов вас в этом поддержать, не все работодатели, надо сказать, готовы оформлять такого рода визу, но если работодатель, в принципе, готов, то можно сделать визу О1, которая также позволит человеку работать у данного работодателя. Ну и в качестве такой менее популярной альтернативы есть визы J1, которые делаются при спонсорстве Госдепартамента. Есть, опять же, специальные программы, в которые человек может записаться. Если, например, у него был опыт работы за рубежом, и он может утверждать, что он как-то этот опыт будет применять в своей работе на данного работодателя, можно подумать об оформлении визы J1, но это на небольшой срок. Значит, опять же, если, например, вы в Соединенных Штатах получили степень бакалавра, то есть не имеете привилегий при участии в лотерее H1B, имеет смысл пойти обучаться на степень магистра, например, имеющую программу CPT, для того, чтобы в итоге после получения степени магистра уже участвовать на визу H1B, как человек с американской степенью магистра, то есть получить лотерейные привилегии и повысить свой шанс на выигрыш. Поэтому альтернативы есть. Если есть работодатель, то можно их продумать, проговорить и решить, какая для вас лучше. Скажите, а для членов семьи владельца визы H1B выдается разрешение на работу, учебу? Да, вот члены семьи человека, у которого есть виза H1B, они имеют визу H4. Учиться они, безусловно, могут, и супруга, и дети могут ходить в школу, но вот разрешение на работу для супруги обычно не выдается, кроме одного случая.
Если держатель визы H1B подал на иммиграционную визу и уже получил одобрение, то тогда супруга может претендовать на право на работу, даже если приоритетная дата еще не подошла и заявитель не может подать заявку на adjustment of status. Я приведу пример. Например, если инженер работает, айтишник, например, работает в какой-то фирме по визе H1B. Работодатель, как правило, не очень торопится сделать документы на грин-карт такому работнику, потому что понимает, что работник уйдет или потребует повышения зарплаты. И так работодатель, как правило, оформляет документы через довольно длительный процесс, через Департамент труда. Процесс этот называется Labor Certification. В ходе этого процесса работодатель дает объявление в газеты, показывает, что нет американцев, которые могут претендовать на данное рабочее место. В ходе этого процесса, надо сказать, во-первых, могут и заявители найтись, которые хотели бы на данном рабочем месте работать. И всякие казусы могут произойти. Например, в крупных компаниях часто происходят достаточно массовые lay-offs, то есть увольнения. А если уволили других работников, находящихся на вашей же позиции, то этот процесс тоже продолжать нельзя. То есть существуют всякие тонкости, проблемы, которые могут подстерегать заявителя на этом пути. Вот все это время, пока держатель визы H1B сначала уговаривает своего работодателя сделать ему грин-карту, а потом проходит через этот многотрудный процесс, вот все это время его члены семьи, например, жена, имеющая статус H1B, работать не может. Если работодатель готов или если сам работник решил миновать многотрудный процесс Labor Certification, попросить waiver этого процесса и подать так называемую EB2 National Interest Waiver петицию, получил одобрение этой петиции, например, через Premium Processing процесс, довольно быстро, всего за 45 дней можно получить одобрение, то в этом случае, невзирая на то, что данная иммиграционная категория достаточно серьезно backlog, там где-то около 2 лет срок ожидания, прежде чем человек сможет подать на adjustment of status и получить право на работу таким путем, тем не менее, сразу же после одобрения иммиграционной визы по форме I-140 супруга H1B заявителя, которая имеет статус H4, может претендовать на Employment Authorization Document на основании того, что у супруга одобрена иммиграционная виза и приоритетная дата еще не подошла. Ну, а также, если, например, работодатель прошел вот этот вот Labor Certification процесс с заявителем и дата еще не подошла, в таком случае также супруга может претендовать на право на работу. Супруга или супруг, находящийся на визе H4. Таким образом, есть, скажем так, лазейка, которую не все себе представляют, она вполне реальная. Ей можно воспользоваться для того, чтобы оформить право на работу для держателей визы H4, но для этого нужно пройти вот этот вот процесс оформления миграционной визы. А что касается грин-карты, о которой вы говорили, EB2 National Interest Waiver, мы сняли отдельный выпуск, разобрали все вопросы, многие вопросы, связанные с этой грин-картой, и вы можете посмотреть или вот в этом углу, мы обязательно покажем. При подаче на визу H1B, что может привести к отказу и какие ошибки приводят к отказу? Да, к сожалению, отказы при оформлении визы H1B встречаются, и в основном они встречаются от того, что документы были неправильно оформлены. Например, работодатель изначально, бывают такие случаи, обращается для оформления визы H1B не к адвокату, специализирующемуся на иммиграционных делах, а, собственно, к тому же адвокату, который ему когда-то и корпорацию открыл, и в каких-то контрактных делах помогал, в общем, к доверенному лицу. Если адвокат не представляет себе четких требований, связанных с обоснованием необходимости степени бакалавра, вот именно той самой имеющейся степени бакалавра, которая есть у заявителя для исполнения его обязанностей, связанных с визой H1B, то иммиграционная служба может отказать, она может найти, что вот вы не обосновали, что, например, позиция менеджера в небольшом кар-дилершипе действительно требует наличия степени бакалавра в менеджменте.
Или, например, если человек имеет образование в биологии, но работает в IT, и его позиция никак не требует его образования в биологии, а должного опыта работы в IT у человека тоже нет. В этом случае виза может быть отклонена, даже если у всех есть самые лучшие намерения, и человек действительно со своими обязанностями справляется. Вот эта вот виза, она так немножко фиксирована на образовании или эквиваленции образовательных каких-то достижений через опыт работы. То есть, возможно, это требование устарело, но вот такой закон. Поэтому очень важно читать именно закон, именно требования и концентрироваться на том, что хочет видеть иммиграционная служба, а не на том, что вам кажется, она хотела бы увидеть. Уважаемые зрители, если у вас есть вопросы по H1B, задавайте их здесь в комментариях. Может быть, мы не все охватили. А у меня на сегодня последний вопрос. Татьяна, человеку, который рассматривает визу H1B, что бы вы порекомендовали сделать? С чего начать? Какой сделать первый шаг? Первый шаг, безусловно, должен заключаться в поисках работодателя. Прежде всего, человек, думающий об этой визе, должен найти себе работодателя в Соединенных Штатах или при наличии такой возможности создать этого работодателя, создавая свой бизнес. Если у вас есть серьезный бизнес, стартап, например, который финансируется признанными инкубаторами, акселераторами, инвесторами и так далее, то тогда ваши шансы на H1B вполне реальны. Если вы просто наемный работник, замечательно, ваши знания, навыки должны помочь вам найти работодателя. Если вы понимаете, что вы находитесь далеко от Соединенных Штатов и вряд ли удастся так вот дистанционно найти себе работодателя, возможно, стоит подумать о том, чтобы получить в Соединенных Штатах степень магистра. И хочу напомнить, что даже есть вот университеты, предоставляющие степень магистра дистанционно. То есть если человек получает master's degree даже через remote, то есть дистанционную программу обучения, он все равно может претендовать на визу H1B как держатель американской степени магистра. И с этой степенью магистра вы уже можете участвовать в лотерее по привилегированной программе для выпускников американских университетов. В этом случае вы становитесь более привлекательной для работодателя не просто через валидацию, хотя это тоже важный пункт, через валидацию ваших знаний и навыков благодаря тому, что вы получили степень в американском университете, но и благодаря тому, что все-таки у работодателя есть реалистичный шанс привести вас сюда через программу лотереи. Поэтому попробуйте найти работодателя, попробуйте, возможно, поучиться в американском университете или очно, или заочно, получить степень магистра и вперед за визой H1B. И обращайтесь к Татьяне Арестовой, если вам нужна консультация, юридический совет или помощь в оформлении визы H1B или какой-то другой визы. Спасибо вам, Татьяна, спасибо за ваше время, спасибо, что делитесь вашим опытом, вашими огромными бесценными знаниями. Спасибо вам за внимание и слушание.